Для меня, допустим, была всегда очень важна мысль о том, что вот каждое дерево, каждый цветок, он э, растет и он приносит свой плод. Яблоня приносит яблоки, э, роза приносит розу. То есть все имеет ответ на вопрос соответствия. Плоды своей творчести представила цієї весны молодая художница Катерина Ткаченко. В галереї «Академия» прошла ее персональная выставка под названием «Квіти сердца» художниця презентувала на ній свої автопортреты. я много раз задавала себе вопрос о том, что такое творчество. Чем должен заниматься человек, который считает себя художником, ну, в большом смысле этого слова, то есть будь то он музыкант, поэт, художник, и что является объектом творчества человека. И я в какой-то момент пришла к выводу, вот есть фраза, говорят, каждая картина художника – это автопортрет. Человек-пейзажист – каждая его работа – автопортрет. Человек рисует натюрморты – каждая работа – автопортрет. То есть человек все равно, э, творчество – это э, пропускание через свой внутренний мир внешних впечатлений и отражение на холсте эмоций, э, действительно, впечатлений от того, что человек увидел в этой жизни. Різні периоды життя та різні стани душі» – зобразила Катерина у своїх роботах. Її картины схожі на частки душі, яка на починає розквітати різноманітними квітами. Цю виставку художниця готувала взимку, але на більшості робіт по справжньому весняні промені життя. Проте, незважаючи на легкість, більшість картин це роздуми над життям. Некий центрически зав'язаний проект. в котором есть выходы на разные теории, на разные концепции. То есть здесь и концепция мирового дерева, здесь и христианство, которое близко для меня, действительно близко. Здесь и действительно цветы сердца, и весна, и мне хотелось передать ощущение весны. То есть это не просто автопортреты, это действительно попытка передачи на холстах моего отношения к жизни. Творче життя це постійний пошук нового у навколишньому світі та в собі. Через знаки і символи кожен митець намагається знайти нове у цьому світі і донести це до глядача. Катерина Ткаченко познайомила нас зі своїм поглядом на життя. Це життя виявилося схожим на весну. Вдивляючись в її роботи, починаєш замислюватися над тим, що відбувається у твоєму власному внутрішньому світі. Это этап, который я должна была пройти, и я рада, что есть возможность поделиться этим этапом с людьми, которых я знаю, которых я не знаю, рассказать о себе и о своих выводах в своих работах.